Всем привет, говорите, кстати, привет. Ну что ж, поехали же играть. Я понимаю, ребята, это будет очень все быстро делаться. Ну, сейчас надо нормально с вами поздороваться. И всем привет, ребята. И сегодня с вами, ну как сказать, Джигги Баум. И сегодня я буду играть в Doors. Представляете, в Doors. Я первый раз играю в Doors, так что мне там брат чуть-чуть помог. Я там вообще ничего не понимаю почти. Вообще. Ладно, погнали. Так. Вообще ничего не понимаю пока тут. Что нажимать? Продолжить? А можно что-то купить-то? Так, мой брат там что-то наклацал, все такое, я не понимаю. Я тут. Я тоже тут, давайте. Я написал ей ага. Так, хорошо, погнали. Можно бабу сделать? Блин, не успел, походу. Ладно. О, какой-то звоночек. Так. Так, что делать? Вот это, отель. Так, ключ. Что там? Какие-то ящики. Так, хорошо, погнали. Как... уже все. А ё-моё, походу мне надо погромче говорить, чтобы... О, ключ. Все, теперь я открываю. Теперь я крутой, теперь я король. Поняли меня? Так, хорошо. Но пока что озвучки у них нету. Сразу два Джеффа. Откуда я знаю имена, потому что... Стоп. Я не знаю, что такое Джефф. Мне рассказал брат. Короче, Джефф, там Сик какой-то, фигура. Я в этом ничего не понимаю. Говорил, еще ящики какие-то лутать надо. Открывать двери. Ну, я пока ничего не понимаю. Тут, думаю, заканчивать уже видео. Но мы только до 8 двери добрались. Ну, какое уже заканчивать видео? Согласитесь? Это скучно станет. И больше не буду подписчиков в жизни. Господи, что я вообще молю? Так, ладно. Монетки. Я не знаю, зачем монетки, но монетки нужны. Зачем-то. Не знаю зачем, но зачем-то. Ладно, погнали. О, там закрыто. Так, погнали. Яка дверь? Я не помню. Да, я здесь. Так, яка дверь? Я не буду смотреть. Мне пофиг. Так, ладно. Ключа не надо. А что это? Что делать? Ну ладно, пойдемте. Я какие-то слышу звуки. Давайте спрячемся лучше. Это еще что за бум-бум? Господи, что это было? Давайте, я боюсь сам. Мне страшно. И ты иди сюда. А ты где? Блин, походу растерялась. Ну, мы потеряли одного. Ну ничего, что делать? Он туда? Два. Без тебя скучно. Длинный коридор. О, красный, я люблю красный. Ладно. Что? Что? Я сам боюсь. Мне страшно. Нафига мне этот брат сказал, что эта игра крутая? Нифига она не крутая, она страшная наоборот. Какое-то чудовище еще ехало там. Вы, ребят, подождите. А в чем прикол? Почему тут две двери? В чем прикол? А какая дверь была? Я не помню. Это? Стоп, там что-то есть. Стоп. Может, это она? Чё? Чё есть? Чё происходит? Шкаф! Я не знаю, что происходит. Извините. Опять этот суслик! Он меня достал, он меня пугает очень сильно. Наверное, я больше по этой игре не буду выпускать видео. Да ё-моё, нифига не видно. Если вы, конечно, захотите, я сделаю еще одно видео по Doors. Вообще, куда идти? Сюда? Вот выход. Ура, выход! Ура! Наконец-то выход. Я нашел его. Так, что тут? Что делать? Вот, блин, все. Даже мне ничего не дали. Ну, хоть монетки дали зачем-то. 27-я дверь. А там что? А что там, ребят? Что это?
О, 2 монетки. Прикольно. Ладно. Чё за глаз? Ты кто? Господи, боже мой. Нафига я начал эту игру играть? Еще какой-то глаз появился. Нет, это уже... Я больше не буду в эту игру играть. Это сильно страшно. Ладно. Господи. Я не хочу. Но если, конечно, мои подписчики захотят... Господи, опять эта картина. Я, конечно, еще раз сниму это. Опять там... Господи, что вы за мной следите? Что я такой... Ну и что я ютубер? Вы подождите, когда ключ найдем. Мама, я хочу домой. Где мы? Почему тут больше глазов? Мы нашли ключ, наконец-то. Так, господи, мне это все не нравится. Какая дверь была? Вот это? Давайте проверим. О, да, я угадал. Класс. Ладно, пойдемте. Господи, эти комнаты уже задолбали. Хоть без этого. Че? Глаза появляются. Это что за чучундра? Бежим! Бежим отсюда! Пацаны, бежим! Или девочки. Кстати, вы заметили, что у меня одни девочки? Ладно, бежим! Не обращаем ничего внимания. Куда? Направо? Налево, я не знаю, куда. Вообще разговаривать так все быстро. Я не понимаю. Налево, направо, вообще вперед. Давай, пойдем. Что делать? Как делать? Что делать? Я не понимаю, что-то тут очень много криков. Что происходит? Что ты кричишь? Помогите! Я победил. Господи, настолько перенервничал. Господи, вот это стресс, конечно, не позавидуют даже мои подписчики. Чего светится это? Ух. Что это? Иди сюда. Тут зажигалка. Хочешь? Хочешь зажигалку? Зажигалку. Зажигалка. Алло. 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 Сик тупой. Иди сюда. Смотри. Зажигалка нужна? Чё, давай, бери. Стоп. Не есть зажигалка. Вот это я возьму, а вот это оставлю. А какой номер был? Я не помню. Я забыл. Ладно, вот этот, наверное. Да, вот это я, конечно. А что там? А что там? Интересно мне просто. А что там? Да хотя не буду проверять. Вдруг там какой-то чучундра сейчас вылезет. То же самое. Один глаз будет. А что сделать? Что делать? Стоп, я понял. Надо вот сюда. Я заберу. Не, нифига. Ладно. Да, я иду. Так, вот это мне нужно сейчас. Так, пойдемте. Ага. 41. Так, где ключ? Вот он. Берем ключ. Сразу зажигалку и ключ. Открываем дверь. Я помню, было 41. Вот это. Чё? А вот это было страшно. Что это было? Больше никогда в эту игру не буду играть. Что это было? Что это было? Что это? Господи. Еще этот свет светится. Я хочу посмотреть на этого убийцу. Ну-ка, давай подкрывать. Он же меня тут не убьет? Ну-ка, давай. О, господи, боже мой. Я реально... Ну, что это было? Я буду всегда это говорить, что это было, что это было, что это было. Потому что это было сильно страшно. Мне страшно. Опять? Нет, я помню. А какая была? Можешь подсказать? Вот это? Спасибо. О, господи, боже мой. У меня сердце чуть не остановилось. О, господи. Подождите. Мне кое-что надо. Мне нужна другая игра. Господи. Котел? Господи. Надо еще помнить эти двери. Ребят, мы сейчас ключ найдем. Ура, я нашел ключ. Блин, иди сюда, я боюсь.
Блин, ничего же не будет. Что там? 48, вот это. Иди сюда, пожалуйста. Я не понимаю, что происходит, так что просто пойдем. Не целуй меня. Или не обнимай. Это очень страшно, что меня лагает. Надо успокоиться. Нет, и мне страшно, я опять в шкаф посижу. Это слишком для меня страшно. А, чего? Нет. А, ты еще кто? Ты кто? Фух, убежал хотя бы. Фух, а что ты сидишь? А, вот книжка какая-то. Что это такое? Ничего не понимаю. Так, ладно, еще одна книжка. Так, ладно. Что это? Она же за мной не смотрит. Наверное, надо аккуратно с ней, чтобы она на меня не смотрела. Что тут? А там что? Там что? Мне нужны книжки. Давайте присядем. Может так... О, еще одна книжка. А ты идешь. Что надо? Ладно. Так. Ой, еще книжка. Ой, нечаянно в шкаф залез. Ля-ля-ля. А тут поспокойнее скажите. Ой, зачем я присел? Идемте. Слушайте, прикольно даже. А этот уровень мне не нравится, такой легкий. Ой, идет сюда, походу. Давайте присядем. Потому что для меня это стресс. Эй! Может мне не вставать или что-то... О, посмотрите, какая же зеркалка. Эй! Смотри, что есть. Уходи. Я хочу, чтобы ты... А, кстати, ты горишь? Ну-ка, сейчас проверим. Нет, оно не горит. Странно. Ладно, погнали. Так, сколько нам еще там книжки? А зачем вообще книжки? Я не понимаю. Так, вот это зачем? Так, что там у нас еще? А что делать? Стоп, а почему эта девочка вообще на корточках сидела? Может, мне тоже так надо? Давайте попробуем. Сейчас не ведет только, потому что это чуть-чуть страшно выглядит. Может, на корточках надо, реально? А то я как дурак делаю такой. Стоп. Ладно, давайте вставим, а чё? Эй, уйди! Чего? Ладно. Стук. Уходи. Уходи от меня. Блин, а чё так сложно? Сложно! Сейчас проиграю в эту мини-игру. Отстаньте! Отстань от меня, чудовище! Чё, отстал? Вот это было сложно. Фух, я больше не буду вставать на ноги. И даже не просите меня эту игру сыграть. Ну ладно, просите. О, господи. Кстати, да, этот ролик будет веселый чуть-чуть. Я надеюсь, конечно. Но это не прикол. Блин, хочу 1000 подписчиков. Так, давайте вставим. Что-то я стал хорошим. Не, лучше сесть. Что это? Вкусно, слушай. Так. Чего? Стоп, чего? А мне вообще ничего не понятно. А, вот он. Уйди. Спасибо. Я не хотел твою мини-игру просто играть. Господи. Я в шоке. Нафига тебя создали? Погиб. Спасибо. Тут вообще ничего не понятно. Что мне тут понятно? В чем прикол? Ничего не понятно. Что мне тут понятно? Ничего почти. Стоп, а может 0, это 0, это 3. Может, я понял. Что? Я понял. Я понял. Извините. Нифига себе. Тут все запутано. Хотя я вообще ничего не понял. Ну, чуть-чуть понял. Что-то. Да. Ага.
Я понял, что ничего не понял. Ладно. Наверное, нолик это 3, а... Что это, ромбик или что? Это тоже 3. А что там было дальше, я не помню. 8. И 3, 7. Ага, 8, 3, 7. 8, 3, 3, 6. Нет? А, 7. Блин, вот это я дурачок, конечно. Ладно, давайте еще раз. 7. О, открылось! А, что делать? Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха. Так, ладно. Поняли меня? Я умный? Оп, там был пластырь. Ладно. Так, А! Что это? Кто это? Алло? Алло? Вы добрые? Ладно, ребята, я посижу тут. Ладно, я не трус. Может, как вот это чудище? Они добрые, наверное. Нет, я все-таки вот так посижу. Привет! Да, можно у тебя забрать это? А, ты веселый! Ну, ты какой! Давай дружить. Давайте я заплачу очень много денег, а ты мне ничего. Да. Как-то это как-то тупо выглядит. Есть донат. Чего? Новые достижения. Есть донат. Это вы что? Вы тоже добрые? Все на английском пока. Так. Я вообще ничего не понимаю, что происходит. Какие-то добрые монстры, какие-то злые монстры. Что происходит? Тут есть и добрые даже. Ого, я даже не знал. Блин, я только понял, что команда наша уже вся сдохла. Ладно, ладно, этот ролик будет хороший, все умерли. Ладно, пойдемте. Мне уже очень страшно. Понятно. Так, пойдемте. Ля-ля-ля-ля-ля. Что там, ключ? Нет. 80 уже. Блин, я могу купить у него, конечно, это. Ну, уже поздно, наверное. Ладно, они уже закрылись. Я помню, просто вперед, да? Да, просто вперед. Господи, без команды это страшно выглядит. Ой, йоу. Я ненавижу эту игру. Что это было? Она меня испугала. А я как маленький. О, господи. Что там? О! Ура, мне хватает. Идем отсюда быстрее, пока что опять он не вылез. Кто это вообще? Кто это такой? Господи, боже мой. Идем обратно. Погнали. Что за пизда? За что? Я его чуть-чуть уже не боюсь, наверное. Пойдемте обратно. Эй! Тут дверь закрыта. О, свечка. Тут дверь... Опять ты. Я уже его не боюсь. Вот так. Так, у нас свечка. Это уже достижение хорошее. Так, погнали. У меня будет все хорошо. Чё не светишь? Свети. Мне и так страшно. Так. Походу тут нету его. Ладно, пойдемте обратно. Стоп, а там есть еще одна дверь? О, пожалуйста, чтобы там была еще одна дверь. О, да, я угадал. Или она там была? А, где? Там тупик. О, вот он, рычаг. Нажимаем. Так. Наконец-то! Нету его? Нету. Так. Хорошо.
Уже спать хочу. Ой. Чё? Просто упал. Нельзя открыть, что ли? А чё открыть нельзя-то? Чё? А чё все потемнело-то? Вот, блин, так и знал, что шкаф делает зло. Упадет и все разобьет. Разбил все. О, ну хотя бы открыл дверь. Угу. Что это? Уть. Ой, пойдем, так пойдем. Опять эти глаза, ненавижу их. Опять ты, уходи. Ты плохой. Господи, боже мой. Угу. Опять он, походу. Давайте их используем, проверим, что он делает. Может, я летать буду. Как Супермен. Или Человек-паук. Давай, вылезай, вылезай. Ты меня больше не испугаешь. Давай, что ты мне сделаешь? Я сейчас бахну их. Куда я такой быстрый? Нифига, я быстрый. Что мне делать? Что? Где? Как? Налево, направо, вперед, назад. Куда? В землю? Господи, я уже возле рук. Что происходит? Извините, если я вас оглушил. Господи, отстаньте от меня уже. О, Господи, боже мой. Что ты мне сделаешь? На, понюхай. Фух. Господи, это еще страшней. Чё? Чего? Как? Что? Чего? Паук? Я их в жизни ненавижу. Я уже путаюсь в словах. Господи. 18-я дверь. 85. Господи. Опять картины. Но это легкое. Я понял, что с ним. Я же не помню. Вот тут картина. Мне уже скучно тушить. Нифига не скучно. Там паук был какой-то. Я больше не буду открывать эти шкафчики больше. Идемте. Не сдаемся. Сейчас чудовище будет. Прилетел. Я его придумал озвучку. Вот так. Прикольная озвучка, а чё? Так. Нету его? Нету. Открываем дверь. Ла-ла-ла-ла. Так, блин, я же не открываю шкафчики. Господи, как я мог забыть? Не-не-не, я больше не поведусь. Что это тут? Звуки страшные, кстати. Давай. Чего? Кто это? Мне кажется... Нет, обратно я боюсь. Он зеленый, а он черный другой. Что происходит? Что это такое? Обратно! Обратно! Я боюсь! Уходи! Что происходит? Что происходит? Он вращается обратно. Быстрее в шкаф! В шкаф! Все? Нет, он здесь! Он здесь! Так, все? Все? Нет, я еще раз. Еще раз. Я боюсь. Все? Нет. Нет. Что происходит? Ай, ё-моё! Я оставайся там. Класс. Блин, забыл про свечку. Мини-свечка. Прикольно. То есть нет.
Это еще кто был? Зеленый? Что это было? Господи! Я сначала... Ой, ё-моё. А! Кто это? Кто это? Ты кто? Какие-то глаза, ну другие, черные. О, Господи, я сейчас умру. Еще эти шипы. Что это за шипы вообще? А, Господи, куда идти? Вообще ничего не видно. Опять вступил в это дерьмо. Ё-моё. Чего? Как? В смысле? Нет, пожалуйста, нет! Тебя убил Раш. Класс. Дальше все на английском. Теперь знаю его имя. Ну что ж, ребят, кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И всем пока! И не забывайте, вы красавчики. Я еще раз поиграю в эту игру.